Всем привет! Привет, всем. Мы сегодня прихорошились, ходили в парикмахерскую, причесались. Ну, скоро повод будет, поэтому... Да. У нас с Толиком в один день рождения. Мы незапланированно вышли в эфир. Хотим рассказать про два препарата. Вот Анатолий принес как раз в лавку. Я уже оба попробовала. Мне уже оба очень нравятся. Один, причем, вот это вот, сейчас расскажу, что это такое в баночке. Он мне помог выздороветь, избавиться от кашля. Очень крутая штука. Называется матхувани. Это аюрведический рецепт, насколько я понимаю. Классический? Да, классический. И что здесь находится? Здесь он состоит в основном из специй. Его состав это вот бамбук, перец длинный, черный кардамон, кардамон обычный зеленый, корица, исландский мох и солодка, ну и мед, конечно. И вот эта вот смесь, она прекрасно разжижает мокроту, способствует выводу слизи из верхних дыхательных путей, убирает позывы к кашлю, спазмы в горле. Ну, в общем, очень классная вещь. Единственное, мне нужно нужен кто-то, кто будет напоминать ее пить регулярно, потому что пока ее, практически уже все нормально, но я ее пила 2 раза в день, да, правильно? Или можно даже чаще. Можно чаще. Можно и чаще ее пить, да. Если там сильный кашель, то передозировки его быть не может. Да. Здесь ничего нет такого, что можно было бы сделать передозировку. Если сильный кашель, можно и 4 раза в день принимать. Просто чайную ложечку рассасывать. Да. Вот, и запивать тепленькой водичкой или да. чаем. Да, очень хорошо. Скажи, можно ли детям? Меня часто спрашивают. Можно. Единственное, что она чуть-чуть островатенькая, да. И, допустим, дети там моложе 6 лет, нужно будет немножко поуговаривать. Ну да. А вот 6-7 и старше, они уже вполне нормально его даже кушают, да. Очень приятно пахнет, на самом деле пахнет медом, вот такая консистенция. И у меня дочь с удовольствием, я когда-то ее лечила этой штукой тоже от кашля, с удовольствием ее ест. И вот сейчас мы с удовольствием едим твой чаванпраш, и уже многие ждут новой партии. Ну уже, да, я готовлюсь к нему. Да. Я заказал уже ингредиенты, заказал мед хороший. Вот сейчас все соберу. Где-то через недельки 3-4 будет. Да. Расскажи еще вот свое изобретение. Новый рецепт. Это зубной порошок новый. Поближе было. То есть многие уже знают, я делаю классический зубной порошок Данта Давана уже много лет. Это новая формула. Многие, наверное, знают такое дерево, как мисвак, и вся Азия чистит веточками этого дерева зубы. Это зубной порошок на основе как раз порошка коры и древесины этого дерева. В составе еще немножко более привычных компонентов. Это имбирь, это корица, это кора дуба, это крапива, солодка. То есть каждый из этих компонентов благоприятно воздействует на десна, на зубы. Мисвак сам по себе очень хорошо является сильным антисептиком, антибактериальным средством, то есть прекрасно помогает держать и десна, и зубы в чистоте и в нормальном, хорошем состоянии. Хочу сказать, что я уже начала чистить. После того, как чистишь, прополощешь рот, и остается такое чувство свежести, очень классно, очень приятное, совершенно ненавязчивое. И понимание того, что действительно вот налет зубов, он ушел. И у меня вот дочка, ей 12 лет, она сразу же, я как только показала, она говорит: мама, все, давай. Она начала чистить и вот говорит: давай попробуем с маслом, как ты рекомендуешь, с кокосовым маслом какую-то часть перемешаем, попробуем с маслом еще чистить.
Потому что масло добавляет же своих свойств Да, полезных, конечно. оно вытягивает токсины. Вот. Поэтому вот супер, Ну, у меня уже, супер у меня вся товары. семья тоже. Уже Да, всё. рекомендую искренне, потому что вот делаем только то, что чем пользуемся сами. То, что полезно для всех. Да, И безопасно, и приятно. да. Всё. Желаем всем здоровечка. Мы будем пить чай. Всем пока. Вот, всем пока.